Сколько стоит пентхаус с премиум отделкой и с видом на море в Испании в Марбеле? Интересно? Цена в конце видео. Находится в New Golden Mile, в 20 минутах пешком от моря и в 5 минутах от Сан-Педро-де-Алькантара, Марбеля. Ключи уже в апреле. Всего 40 квартир. Дом после реконструкции в андалусийском стиле. В этом проекте я люблю именно пентхаус 3 спальни. Тут просторные комнаты, 2 спальни расположены на первом этаже и другая на втором этаже с выходом на террасу, где есть даже джакузи. В проекте будет спа, спортзал, коворкинг. Пиши плюс в комментарии, вышлю цену и планировку.